Вы слышите, как самолет летит. Но правда на камере не видно. Но я слышу и вижу одновременно. Он около лампы стоит. То вы слышите его звук. Да я слышу его звук, но вы его не замечаете на камеру. Потому что слишком темно. Надо бы яркость включить. Нет, все равно его не видно. Ну ладно, улетел.